В детстве, ну точнее, как в детстве, в юности лет в 17, я жил в Магадане и уже тогда занимался боями в доспехах. Тогда это еще называлось по-другому, не ИСБ. И однажды ко мне обратилась редакция магаданской газеты «Магаданская правда» с просьбой дать интервью. Мне было очень лестно, было очень интересно, я пригласил их к себе. Пришла девушка-репортер, я ей все рассказал, показал доспехи, меч, оружие, травил какие-то байки. Она меня послушала, все записала, сделала каких-то фоток и удалилась. Меня зовут Макс Юн, это канал АБСБ. Салют, друзья. Неделю я провел в томительном ожидании. Наконец-то весь мир, ну или хотя бы мой родной город, узнает о самой крутой вещи на свете. Это был 2005 год, хороший интернет в Магадане появится только через 11 лет. Основными источниками информации были ТВ и газеты. Все, что там говорили, воспринималось как безоговорочная истина. И вот, в день выхода свежей газеты я на переменке бегу в ближайший киоск, чтобы купить себе экземпляр, который еще пахнет типографской краской. Блин, сейчас чуваки, которые родились в начале 2000-х, наверное, думают, все, Юн поехал кукуха, сейчас будут эти дедовские рассказы про то, как трава была зеленее, а они с брю добивали последних динозавров. И чем больше я читал материал, тем больше меня посещало странное чувство. С одной стороны, все, что там было написано, я действительно говорил, но я же не это имел в виду. Вот, скажем, на какой-нибудь незначительной детали она сфокусировалась так, что менялась суть. В общем, статья, по большому счету, не была плохой, просто у нас с репортером был разный взгляд. Она увидела то, что хотела увидеть, а то, что хотел сказать я, было упомянуто вскользь. В общем, я испытал некоторое разочарование и сожаление, что вписался. Нет, не то, чтобы эта история 15 лет не выходила у меня из головы. Просто ребята из магаданского клуба «Братья» недавно где-то нашли эту статью, отсканировали мне, прислали, и мы вместе поржали. А вот недавно произошла еще одна история, и вместе они побудили меня снять этот ролик. Дали интервью французскому глянцевому журналу «Сферес». Или «Сфер». Да. Да, «ЕС» не читается, поэтому «Сфер». «Puis prot, excuse-moi pour mon français». Это небольшое молодое французское издание, чья миссия рассказывать миру о различных хобби и сообществах. У них был выпуск о дайверах, о курителях трубок, о каком-то там еще. И вот они решили сделать выпуск, посвященный реконструкции и всем, что вокруг этой реконструкции. И, разумеется, поэтому они не могли обойти тему ИСБ. Это, конечно, не реконструкция, но тоже есть мечи, доспехи, драконы. Ну, драконы зачеркнуты. В общем, сидим я, Артем Васильев и французский журналист Поль в баре в центре Питера. Мы рассказываем журналисту про ИСБ, историю ИСБ в России, о команде «Старые друзья», говорим, какие люди этим занимаются, почему, о нашем отношении к делу и вот это вот все. Француз увлеченно слушает, записывает и задает какие-то наводящие вопросы. Прошло 2 часа, мы вроде бы все рассказали, он вроде бы все спросил, ну и договорились, что на следующий день он придет там на тренировку, где возьмет каких-то недостающих интервью, а фотограф сделает фотографии нас, ну так сказать, в деле, для иллюстрации. В общем, так и было, мы провели обычную тренировку. Французы собрали недостающий материал, потом они еще кого-то фотографировали в домашних условиях, но тут я уже участия не принимал. Это был интересный опыт, и все разошлись весьма довольны друг другом. По характеру повествования вы, наверное, догадываетесь, что история ведет нас, к какому-то факапу. 26 января Артем Васильев скидывает в командный чат скан статьи. Мы по-французски ничего не понимаем, вы уже догадались, но фотки очень мрачные игрища средневековых бомжей. Нет, в саму статью попали не самые прекрасные образцы, но нам также дали доступ к фотографиям, которые в печать не попали. И там тихий ужас. Неопрятные, рваные, ржавые бомжи. Меня очень сильно бомбануло. Я бесился, не мог уснуть, съедаемый тихой злобы. Было ощущение, что нас обманули. Фотки просто мрак. Что там в статье написано, даже представить страшно. Позже мне удалось получить текст в виде вордовского файла, чтобы его можно было загнать в переводчик. И, к моему удивлению, сам текст был неплох. Поль не перевирал слова, которые мы ему говорили. О спорте, спортсменах, о команде он отзывался более чем комплиментарно. Старых друзей сравнил с мадридским Реалом. Я не знаю, почему именно с ним, но все равно было приятно. Мысли, на которых мы делали акцент, он доносил. Он не старался все свести к клишированному образу фрика, которому тяжело живется в 21 веке, и он сбегает от всего этого в романтический мир средневековья, как делают другие ленивые журналисты, которых редакция послала на неинтересное задание. Нет, человек действительно попытался разобраться и понять нас. Стоит держать в голове, что мы с Тёмой 2 русских человека с весьма средним уровнем английского, а журналист Поль француз, который по-русски не говорит.
То есть интервью происходило на языке, который ни для одной из сторон не является родным. Тем ценнее, что материал был максимально близок к тому, что мы пытались донести. Тут, правда, не обошлось без приколов. Напомню, я читал через Google переводчик то, что француз написал по-французски, со слов двух русских, весьма посредственно говорящих на английском. Поэтому совершенно не факт, что то, что я читал, это то, что написал Поль. Но это очень ржачно. Там в какой-то момент журналист проводит краткий ликбез по истории Руси, поясняя, почему русские национальные доспехи не подходят для ЕСБ. И вот там встречается вот такой умопомрачительный оборот. Воспроизвожу на память. В то время как Москва отдаляется от Киева, видимо политически, Новгород становится столицей новой Уральской республики в Прибалтике. Как вам? Новая Уральская республика в Прибалтике, со столицей в Новгороде. Для иностранцев, если вы не понимаете, почему это смешно, посмотрите на карте, где находится Новгород и Прибалтика, а где Урал. Еще раз, этот прикол, скорее всего, родился в недрах Гугла, пройдя через несколько слоев переводов, а не под пером журналиста Поля. Итак, статья в итоге неплохая, даже скорее хорошая. Почему фотки такие... Почему самое светлое и радостное, что на них есть, это небесного цвета глаза Ивана Вареникова с одной «Н» и собака Франка. Продолжаем искать виноватого. Журналист Поль не виноват, это ясно. Значит, виноват фотограф? Девушка Нена? Классическая француженка в берете? Честно, мне ее стиль не нравится. Он мрачный и депрессивный. Но однозначно свалить вину на нее я тоже не могу. Она фотографировала, но в кадре же были мы. Это мы не подготовились. Не надели новые коты, не почистили доспехи, не оштукатурили стены, не покрасили дома. Ладно, про стены и дома это шутка, но мне и правда было больно видеть, когда один из красивейших городов мира показывает вот так. Почему не шпили Петропавловки, не величие Исаакиевского собора? Но вот про внешний вид я серьезно. Мы не придали должного значения, не подготовились, и очень зря. Ведь вроде понятно, эти фотки уйдут в журнал, и люди будут знакомиться с волшебным миром ЕСБ через них. У нас был шанс продемонстрировать наше любимое хобби с парадного фасада, но вместо этого мы решили забить и тренироваться в обычном режиме. В ржавых доспехах, в рваных котах, на деревянных палках. Виновата ли девушка Нена? Да нет, вряд ли. Вот такой у нее мрачный стиль, да, и он мне не нравится. Но она могла снять мрачных, брутальных рыцарей. Но мы ей их не показали. И это наш промах. Гриша Калугин классно по этому поводу высказался. Он говорит: да, конечно, с одной стороны мрачновато, но поставьте себя на место этой девушки. Возможно, она шла снимать лазурных рыцарей, а увидела бомжей, которые бьют друг друга деревянными палками. Как такое снять с позитивом? Ребят, я все к чему. Нужно внимательно и ответственно работать со СМИ. И пускай они профессионалы, кстати, далеко не все, не нужно все пускать на самотек, типа приходите к нам на тренировку, что-нибудь там снимите. Вот они что-нибудь там и снимут. Если их не брать за руку и не вести по ключевым темам, мыслям, локациям, они будут просто прыгать от одного клише к другому. Они как вода. За десятки лет их коллеги протоптали путь, проложили русло через давно уже неактуальные концепции. Когда сталь сходится со сталью, когда кольчуга сверкает на солнце, а на лицо опущено забрало шлема, все вокруг словно замирает, оставляя только вас двоих, тебя и твоего противника. Если им не показать новое русло, пройдя через которое они смогут раскрыть наш спорт с другой стороны, то нас так и будут окружать статьи и репортажи про фриков и маргиналов, пускай иногда очаровательно, которые скрываются от тяжести 21 века в романтичном бла-бла-бла-бла-бла. Или про курьера Сережу, который вечером становится паладином бога хаоса. Че, Сережа из другой оперы? Да им пофиг. Если у вас берут интервью, делайте акцент на том, что ЕСБ это спорт, тяжелый, изнурительный, как многие другие, и что занимаются им самые разные люди, в том числе и успешные топ-менеджеры, высококлассные юристы, молодые ученые, что это уверенные в себе люди. В такие моменты вы имеете возможность косвенно повлиять на развитие спорта. Вам в руки дают рупор. Но помните, все, что вы скажете, может быть использовано против вас. Поэтому хорошо готовьтесь, а после просите текст на утверждение. И фотки. Правильно подобранные слова, поведение, внешний вид могут переломить давно сложившееся стереотипное представление. А вот рваная кота может перечеркнуть годы работы пиар-отдела и HMBA. В общем-то все, друзья, спасибо, что досмотрели. В комменты можете накидать ссылок на статьи про ЕСБ, которые мы встречались. Толковые и не очень. Пока. Кстати, я подключил сервис для сбора донатов. Поэтому, если вам нравится то, что происходит на канале, можете канал поддержать. Собираем деньги не на что-то конкретно, а так в целом на деятельность. Может быть, на новое оборудование, там,
не знаю, штатив или телесуфлер, а может на мороженое, я не знаю, на что денег хватит. Ну вот, к примеру, было бы классно, чтобы Паша съездил с нами на Кубок Берна в Нижний Новгород, но денег не было. А представьте, какие классные кадры он бы снял там, прямо с места событий. Вот то-то и оно. Избранные отрывки. На Гороховом поле в Магадане тайно бьются древние воины. Почти каждое утро, независимо от погодных условий, на Гороховом поле собираются воины. Рыцари, самураи, русичи. Становится стенка на стенку по 10-15 человек и начинается бой. Вот это кайф, смотри. Сейчас Максим – воин Золотой Орды 14 века, хотя в России и в Магадане тоже больше всего реконструируют скандинавов, русичей. Наверное, все дело в том, что по матери Максим кореец с яркой восточной внешностью. Вот это круто, смотри. Из чего сделан боевой комплект? Лучшие тренировочные мячи, как подсказывает опыт, мастерятся из хоккейной клюшки. Лук из обычной лыжи, щит из финской фанеры, стрелы из деревянных рейк для ока. Ну а колчан из картона. Ну а колчан из картона, клея, льняной. Ну а колчан из картона, клея, льняной ткани, битумного лака, который придает колчану цвет настоящей кожи. Единственное, что я могу сказать, это пунш-пунш. Да. Расценки. Средняя цена самой простой кольчуги в Магадане 3000 рублей. В Норильске 1000 рублей, а в Москве 4500 рублей. Стоимость деревянного меча в Магадане около 150-200 рублей. Пластиковые не делают. Пластик в Уфе стоит около 500 рублей. Шлем в Магадане купить сложно. В Москве начальная цена этого доспеха 2500 рублей. Святой 2005 год. Пьем пот. Типа, anyway, в любом случае. Пьем пот. Ампрет. Что? Пью... что? Пью... Как пишется? Импроте. Импорт. Ампохт. Ампох. Да, потому что последнее Т тоже не читается. А там Е, поэтому читается. Ампохт. А, тогда да. Это семейный язык вообще. Пью ампохт. Excuse-moi pour mon français. Ле-сфер. Не ле, они вот так и пишутся, просто сфер. Погоди, если они без ле, то это единственное число. Не, я понимаю, да, но вот они так пишут. То есть, как по-английски это было бы the spheres, но они the убрали. Как Facebook, он же не the Facebook, он просто Facebook. Но в английском это было бы spheres, и это было бы spheres, и это было бы множественное число. А во французском, если ты не доставляешь ле, то у тебя... Ну это, короче, это не важно. Мы говорим сейчас с тобой про определенный артикль множественного числа. Они просто взяли его и выкинули. А, погоди, тогда, типа, если нет... Если его убрать, то не будет читаться, типа, последняя буква, и нельзя понять, что это множественное число. Тогда нужно читать, значит. Да, обязательно. Ну, французский, вот что я тебе хочу. Ну, в смысле... Ну, хорошо, у них на заголовке написано просто «сферес». Не «ле сфер», а «сферес». Ну, «сферес». А я вот думаю, а вот мой лирический герой говорит «факап»? Максим, я понимаю, да, мы недостаточно долго сидели с проработкой твоей роли. Да. Я согласен, мы должны все-таки... Да. Ну, видишь ли, хорошо. В каком настроении твой лирический герой сегодня проснулся? Где он вырос, как он жил? Имя его первой девушки, вот это все. Обижали ли его в детстве? И вообще, как он относится к англицизму? Да, он знает английский вообще. Может быть, он агрессивный филолог. А главное, использует ли он правильно английские слова? У нас сегодня такой лингвистический выпуск.